Диана Макарова. позивний леди. Волонтер. Голова фонду оперативної національної допомоги Діани Макарової, який займається постачанням медикаментів, екіпіровки, засобів захисту, тактичного спорядження, оптичних приладів та автомобілів військовим на передовій, під час революції гідності фонд допомагав сотням самооборони майдану, а з початком бойових дій підрозділам національної гвардії та збройних сил України указом президента України від 23 серпня 2014 року Діану Макарову нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня. Диана, расскажите свою историю. Историй на самом деле много, только начни, и нас уже трудно остановить. Но бывают истории, которые нас сломают. Нас не ломали Майданы, нас не ломало множество смертей, через которые мы прошли. Но однажды и я сломалась и сломался весь фонд. История простая и, к сожалению, распространенная на фронте. Мы приехали в гости к ребятам, к одному совершенно боевому батальону, и к нам вышла с ребятами вместе, вышла девочка. Девочка, которая там служила, ребята говорили, она отлично стреляла, она была пулеметчиком. Когда мы видим на фронте девочек, когда мы собираем их, когда мы их экипируем, вот эти берцы 35 размера, которые мы заказываем. Вот эта форма 44-го размера, которую мы тоже заказываем или где-то отыскиваем, эти девочки, они не шире своих автоматов. Это очень больно. Я всегда вспоминаю фильм Бой идут одни старики. Да, там, я не знаю, какой подвиг мы совершим с тобой, но то, что эти девочки на войне. И вот эта девочка нас очень тронула, и мы тоже отнеслись к ней точно так же, как ко всем девочкам, которых мы экипируем, ко всем женщинам. Им нужно повышенное внимание, им сложнее, несколько сложнее на войне. Вот. Мы спросили, что тебе нужно. Ребята сказали, вы знаете, вы не волнуйтесь, у нее все есть, но там берцы немножко нужны, это все. И в следующий раз мы уже ехали, везя передачу ей. Мы позвонили ребятам, мы сказали, что вот выезжайте и возьмите девочку с собой эту. Отличный пулеметчик. Они сказали, а ее нет, она сегодня погибла. Она сегодня погибла, она занималась не совсем своим делом, она вытаскивала раненых, но все девочки знают, да, что когда нужно вытаскивать раненых, там работают все. И вот это э, сломало нас очень сильно, очень долго. Весь фонд и я, мы ходили просто больные. Я знаю, что батальон тогда, наверное, пару дней люто пил. Потом люто воевал. Он люто мстил за эту девочку. Это один из лучших батальонов. И вы знаете, э, я считаю, что эта девочка она уже победила. Она погибла, но она уже победила. Потому что этот батальон воевал и воюет за него, за вас, девчонки. Вы уже победительницы в этой войне. Будьте живыми. Как вы собрались после этого всего, чтобы вот... А всегда собирает работа. Всегда. У нас есть такой девиз, так все, девочки. Девочки, кстати, тоже девочки. Фонд дал фронту... Восемь человек мужчин, и когда уже просто основная масса мужчин ушла, мы сами начали ездить на фронт. Мои вот такие хрупкие девочки, они садятся за руль автомобиля, они ведут автомобиль, они едут на нулевые блокпосты, э, ворочают мешки, вытаскивают грузы. То есть, ну, мы тоже воюем, только без оружия. И да, работает девиз. Так все собираемся, девочки, нас ждет работа, нас спасает работа. Кто из семьи вас поддерживает? Абсолютно все. Две мои дочери ездят со мной. И... А сколько лет дочерям? Дочерям 30 и 26. И ну, вот эти хрупкие девчонки, которые прошли со мной Майдан. И средняя дочь, она была известна как сварщик Майдана, она варила баррикады и вот эти ежики. Младшая дочь отлично знает линию фронта, она один из наших лучших штурманов. Еще одна названная дочь, она прекрасно знает оптику, прекрасно знает экипировку, и это нужно видеть, когда вот эта крошка 46 килограммов, вот такусенькая, к ней выстраиваются бойцы такие двухметровые, вот, и она их начитывает, да, какой нужен прицел, какой кратности, какое что, и они внимательно слушают, чуть ли не конспектируют. Вот, ну, так получилось. Так случилось, мужчины ушли, и нам пришлось становиться немножечко на их место. В какой э, момент вы поехали? То есть, как, как давно началась к этому моменту война, вот, когда вы поняли, что без вас никак? Когда ушли мужчины, и когда началась очень драматичная история э, этого фронта, одна из э, самых драматичных, это история 32-го блокпоста, когда э, никто не знал, что происходит на 32-м блокпосте, были ну, слишком разные известия. Две женщины собрались и поехали. Это я и Наталья Воронкова, еще один волонтер-медик. И мы поехали туда, и, по сути, мы сделали очень много для спасения 32-го блокпоста. Это было в, сентябре, в октябре 2014 -го года. В одном из своих интервью вы сказали, что вот когда первый год войны вам приходилось каски и бронежилеты обеспечивать, приходилось это делать контрабандой. Вот сейчас это все уже можно делать законно. Власть помогает? Ну, каски и бронежилеты уже давно никто особо на фронт не возит, потому что более-менее этими вещами снабжают. Разве что на вот таких хрупких Девочек-воинов приходится доставать специальные плитоноски, им легче их носить, они а легче. Но, вы знаете, контрабанды хватает, нам теперь приходится как-то затаскивать машины через границу, как-то бороться там с СБУ, которая, наверное, для СБУ, наверное, войны нет, да, для нашей таможни. Вот, я не скажу, что это такая уже открытая контрабанда, но с границей мы бодаемся постоянно. То есть ничего особо не изменилось. Как-то нам страна не идет навстречу. Страна не хочет, чтобы воевалось легче. Вот, например, да, у Айдара совершенно недавно вообще решили отбирать машины. Да, мы же все